Проявляйте бдительность во время ремонта. Не старайтесь сразу все сверлить и долбить. Плинтус, батарея, кран. Не вздумайте сверлить под краном. Сантиметров 10, сантиметров вправо, влево не вздумайте сверлить. Может попасть в трубу. Это, можно сказать, новый ремонт. Обои наклеены, ламинат уложен. Это все придется вскрывать. Так что проявляйте бдительность и аккуратность и осторожность.